Готові співпрацювати із тими людьми, які вчора зібралися у квадратному залі, в присотному залі або Друге питання. Готові вони на це. Eh, друзі, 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 ще раз кажу, ми прийняли рішення. Ми заслухали Каченка. Якщо Ткаченка до нас зробив таку знивагу, що він далі не одослужився відповідати на запитання, то я думаю, що навряд чи він піде на якісь переговори з нами для подальшої співпраці. У нас двері відкриті. У нас двері відкриті. Будь ласка, будь ласка. Будь ласка, Но у нас есть важные вопросы, которые, я считаю, мы должны решить обязательно. Есть, поскольку было принято решение Народной Рады, мы должны об этом ведомить все организации. Мы должны решить вопрос о представительстве в кадровой комиссии, в Совете обороны в области. Мы должны не обязательно комиссию, которая бы представляла Народную раду во всех этих органах. Мы должны решить вопрос по тем помещениям, которые выделены были Народной раде для работы. Мы должны подать официальное письмо, кто является сейчас головой. То есть минимальный от Решить их нужно сегодня, прямо сейчас. Я не думаю, что здесь какие-то проблемы. Если люди э. хотят работать, где? Миш, а метод это правильно вопрос, мы подготовились на понедельник. То есть чтобы до понедельника переговорить с теми людьми, которые могут э, прийти работать. Там большие вам.